Сегодня решили на свежем воздухе, на берегу моря, делать пикник. И все сегодня здесь собрались. Ну привет, хоть передайте всем. Всем привет. Получился очень вкусно. Ага, а говорят, что кто не может жарить рябья, очень хорошо. Очень шашлык хорошо жарит. Машалла, машалла. Чья школа? Сразу видно, шашлыком занимались раньше. А, рябья? Скажите, кто мариновал? А и Nazlı тоже здесь, а Nazlı. Nazlı. Çok güzel piknik yaptık mı? He? Beğendin mi? Maşallah. Maşallah. Aa, şimdi Nazlı yapıyor şeyi. Onu güzel kızartıyor. Yanıyor, yanıyor davay. Посмотри, она какая молодец, прямо горит. Она, видишь, переворачивает. Aferin benim. Gördün mü? Gördün mü? Çevir Gitti. çevir Nazlı. Emir. Bugün.